и память им кровь миров. Вечная память рабом Божьим, всем, о ком мы молились сегодня. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Практически в каждой семье есть кто-то, кто пострадал от красных, от этой власти. И это и убитые, и сидевшие, и можно, наверное, и к их достижениям прибавить и блокаду, я думаю. Но когда мы это все понимали в конце прошлого тысячелетия, то совершенно невероятным казалось, что мы можем не только молиться здесь открыто, не только об этом открыто говорить, но даже печатным словом поминать это. Это казалось невероятно, невозможно. Что это будет всегда, и это будет, так сказать, с ослаблениями, но продолжаться. И вот, оказывается, Господь нашу страну помиловал. И мы сегодня в несколько другом мире живем, чем те, кого сюда привозили и здесь расстреливали. Мы вспоминаем их, и невероятно горько и скорбно о них думать, о том, как этих лучших людей ни за что, ни просто убивали. Невероятно горько думать о людях, которые это делали, которые, так сказать, стали вести диалог с сатаной, попались на какие-то приманки, да, на что-то, что они предпочли Царству Небесному. И вместе с тем мы вспоминаем этих святых мучеников, мы понимаем, что мы можем здесь вымолить. Это святые, которые молятся о нас. И о нашей стране, и о том, и по их молитве мы здесь, и мы живы, и мы сохраняем веру. Это сон святых мучеников, в котором подвиги в начале 20 века никто не помышлял. Все жили мирной жизнью и не ожидали таких событий в Европе. Но все, что нам дает Господь, это все то, что нам нужно, не больше и не меньше. И эти скорби все-таки мы постараемся принимать с благодарением Богу. И благодарением о молитве, которой молятся за нас эти люди. И мы будем их поминать, и очень важно об этом говорить. И детям перед панихидой был короткий разговор о том, что произошло. Сломали крест. Первое, что сделали большевики, одно из первых их действий – сорвать с церквей кресты.
Это сложная техническая задача. В стране там нету еды, дров, ничего, да? Хаос, война. Вот им больше делать было нечего, как забираться на колокольню и срывать крест 6-метровый. Веревки, люди, там, да, приспособление. Денег вообще стоило даже. Рабочим платить надо, высотникам. Они утверждали, что для них крест ничто, да, раз они атеисты, безбожники, для них это ничто. Ну, символ там группы какой-то, да, веры. И этим они свидетельствуют, откуда они, откуда, что им надо, из какой силы, из какой преисподней, кому крест мешает, да? Кто боится креста? Бесы. И вот еще и до сих пор какие-то есть люди, которых, как говорится, Господь кого наказывает, того ума лишает, да? Ну что это? Их жалко, это несмышленыши. Они будут за это отвечать теперь, да? Ну как? Уж не перед людьми, конечно, их вряд ли милиция поймает. Ну будут вот как-то, ну может вразумиться, как-то забояться. Одна эта надежда. Вот. И вспоминали в этом коротком разговоре, вспоминали то, что очень завидной регулярностью возникает в России слова о том, что ну хватит прошлое ворошить, хватит, значит, нашу историю, так сказать, негативную, а другой нету у нас. У нас нету другой истории в 20 веке. Одна. Вот. Не надо это все вспоминать, забыть, смотреть светлое будущее опять. Это голос трусов, которые не хотят видеть жизни собственного народа и собственного государства. И пример, как ни странно, добрый, мы можем взять у побежденной Германии, где в школе на протяжении 50 этих лет, больше уже, да, говорят и не устают и говорят на всех классах, во всех уроках, что людей убивать нельзя. Для того, чтобы это не могло повториться, чтобы в умах молодых людей никаких подобных идей, да, не возникало. Им показывают результат того, к чему это может привести. Наглядно, долго, подробно, понимаете? И это то хорошее, что мы можем подобрать. Но само ничего не бывает. Необходимы некоторые усилия. И донести до умов общества это, и об этом месте, конкретно об этом месте, и до общества, то есть до окружающих нас людей, и до чиновников, которые являются наемниками нашего общества. Мы их нанимаем, чтобы они делали то, что мы им скажем. Так, по разуму, да? Но на деле не так получается почему-то, да? Почему-то они становятся главными, а мы не главными, да? Но все-таки мы стремимся к тому, чтобы было по-человечески, по разуму, да? Они что-то должны сделать, чтобы это как-то официально зафиксировать, что-то не пускать сюда, там, не знаю, пикники устраивать, что ли, да? Ну, какая-то охрана должна быть. Месту, где лежат безвинно убиенные люди, да? Граждане нашей страны, наши родственники практически. Простите меня.